Так, не могу понять. Так, ладно. Всем привет. Как меня видно, слышно? Здравствуйте. Привет, привет всем. Не знаю, с чего начать даже. Привет, привет, всем привет. Были немножко дни такие тяжелые, я бы сказал бы. Добрый вечер всем, добрый вечер. Добрый вечер, я диспетчер. Так, ну что, кто откуда? Давайте начнем с этого. Какой город? Привет, Львов. Привет, привет, Львов. Юрий Лаба, здоровья вам, Юрий. Всех благ. Привет всем с Белоруссии. Привет из Москвы. Давай про пруд. Про пруд в Телеграме все было. Спасибо, дочь. Чайковского мне, пожалуйста. Спасибо. Так, ну я с чаем. Я с чайком, поэтому так, давайте, чтобы я в камеру особо не смотрел, потому что я очень плохо вижу. Пермский край, Адыгея, Лондон, Тюмень, Карелия, ничего себе, Витебск, Белоруссия. Так, Польша, привет, Подмосковье на связи. Добрый вечер, Балакова, Казахстан, Алматы, привет. Германия, Кемерово, Красноярский, привет. Красноярская, Десногорск, Смоленская область. Интересный город, что за город такой Десногорск, первый раз слышу. Донбасс, привет. Макеевка, привет из Майкопа. Майкоп, был у вас там 2 года назад. Привет с Урала. Урал, Татьяна, Блумберг. Татьяна, здравствуйте. Как ваши дела? Как здоровье? Что нового у вас? Так, хочу вообще сейчас поблагодарить всех тех, кто поддерживает в Телеграме, пишет, состоит в группе. Так что все подписывайтесь на Телеграм-канал. Также в наш Luxury Wolf на спонсорскую подписку. Вообще всем огромное спасибо за поддержку, за донаты, потому что в последнее время очень много меня поддерживают. Спасибо отдельно это Виктории, которая способствует этому всему. Она как зажигалка раз, и все горит вокруг. Не надо там чиркать, пытаться там разжечь, вот это тереть, все. Вот просто раз зажигалку зажгли, и все. И она горит. Поэтому спасибо всем огромное. Так, я попрошу. Так, у нас там что? Дмитрий, что ли? Кто там фонарем светит? У нас Дима приехал кадры снять с этого, с камер. Ну, что-то смотрю, все поотключалось там, лишь бы делов там не натворил он. То он может. Так, что-то я говорил. Сейчас модераторы, тоже огромное всем спасибо вам за вашу работу. И, пожалуйста, сегодня постарайтесь быть очень начеку и в то же время не банить всех подряд. Не банить и выбирать вопросы. Если какие-то политические вопросы, пусть задают. Ничего страшного. Баним только оскорбления. Все, оскорбления, какие-то матершинные слова, еще что-то, все. А остальное все пусть задают. Я что надо прочитаю, что мне не надо, не буду читать. Так, давайте я зайду. Так, что у нас тут? Так, У нас же вопрос сегодня еще на эфир подготовлен. Ну, к вопросам чуть позже, сейчас будет побольше народу. Так, привет из Харькова. Привет, Харьков. Давайте зайдем сейчас на мой эфир, чтобы мне с телефона проще было смотреть на это все. То не очень удобно. Так, подождите.
Ёпрст. Так. Андрей, можно узнать в превью на будке лежит Фурия или Ария? Так, в каком превью? Вот здесь превью? Или в каком превью? Все, реакция матерых волков на чужих волчат. А вы как думаете, кто там лежит сверху? Все, вижу свой эфир, 500 человек, у нас 504 показывают, здесь 60, 460 почему-то. Так, я чайку, с вашего позволения, попью. Так, Уральск. А ты чё такой розовенький? В бане был. А, Это футболка, может, отдает. Не, в душе был. В душе был Сергей Пи. Был в душе, вот наши футболки вот такие. На самом деле, так, сейчас я зайду. На самом деле, футболок больше таких нет. Мне нравится очень сильно фасон. Хочется такой же фасон. У нас Александр что-то долго все тянет со своими, как сказать, ну, парень занят, это во-первых. Во-вторых, он мой друг, поэтому какие-то снисходительности, понятно, ему есть. Я очень люблю и уважаю своего друга, но конкретно к этим вещам, конечно, надо посерьезнее относиться, и надо все-таки мне, я думаю, до этого связывались компании, магазины со мной, чтобы делать какие-то, да, футболки, там, линию одежды и тому подобное. Но я как бы это не соглашался, потому что думал, Александр, все нормально, будет работать. Но в связи со своей личной работой он не успевает просто. И не знаю, когда он что сделает, но буду с ним опять разговаривать. Но если что, я все равно жду предложений. У кого есть какие идеи, может есть магазины также, которые хотят заняться брендом одежды, или люди, которые бы занялись этим всем. Но, в общем, как бы тоже этот момент приветствуется. Привет, люберцы. Нижний Новгород, привет. Всем привет. Хочешь такую же футболку, но с полярным волком. Но эта идея была диснеевского направления, примерно как под Дисней, что-то такое в таком направлении. На самом деле, я перепробовал что-то там больше, ну, десятки художников за платно, если честно. Я многим, ну, платил предоплату, и которые мне не возвращали потом эти художники. Самые лютые, что ни на есть, там в Москве, в Петербурге, якобы мне давали люди тоже там весомые. Но получилось так, что просто мне написал подписчик один, говорит, я художник, давай я тебе нарисую так, типа, просто меня отметь там в Инстаграме, и все. Я такой, ничего себе, говорю, ну нарисуй сначала, посмотрим. Он нарисовал, я такой, это что за бомба? Ну, мы дорабатывали, правда, там недели 2-3 этот рисунок, потому что мне какие-то моменты не нравились, а так как бы, ну, вообще, видите, даже на розовом, ну, самое лютое, конечно, это на зеленой футболке смотрится. Вот эти золотые буквы, золотые глаза, ну, это вот подчеркивает, ну, не знаю, мне очень понравилось, работали дизайнеры над этим всем, не только мой друг, там еще девочка швея тоже была, одна Кристина, работала над этим, она занимается этим всем. В общем, не просто так, да, взяли там, липанули рисунок и все, что хотели. Это большая работа была проделана, чтобы сделать такие футболки. Вот, поэтому у нас только магнитики, если остались. Екатеринбург любит вас. Спасибо, Екатеринбург. Я был там, одна только мне девушка написала встретиться. Я сказал, приезжай в гостиницу, но она так и не приехала. Ну, встретиться, чтобы она хотела, ну, лично увидеться. Так, Виктория, жги, что там такое? Привет от Артиса, тоже привет. Санта, привет, привет. Артису тоже огромный привет. Игорь Афанасьев. Парк, в принципе, по благотворительностью, не так говорю, парк, он, в принципе,
открыть для посещений для тех, кто хочет нести свой вклад в парк. Это благотворительный взнос, 5000 рублей, ну, примерно 15-20 минут я могу уделить, провести вас, показать все. Пока так. Других вариантов пока не вижу. Планируются экскурсии, но тоже это все под вопросом таким. Пока работаем над этим всем делом. Пока вот такой взнос 5000 рублей благотворительный, и можно приехать, посмотреть на животных, задать вопрос, лично познакомиться со мной. Так, я, по-моему, завис. Так, что происходит? Так, зависли. А нет, это у меня телефон завис, походу. Или что? Что, смотрю, много баните кого, что они там пишут? М-ка у меня пришла как на 52 размер. Елена, Карелия. Это оверсайз. Почему? У меня вот L-ка размер, вот он по мне, у меня размер L-ка. Это же оверсайз, это больше как, ну, по размерам идут, ну, мужские, а не женские. Это надо было учесть, я не знаю, вам Александр говорил, наверное, об этом. На мужчину, да, вот они. А, типажи женские тоже отдельно или нет, или они, по-моему, одинаковые, они оверсайз для всех. Или там раздельно было, я не помню, если честно, напомните мне. Но если мужские вот эти все, как эти, они вот L-ка, 52 размер, вот он мой 52 L-ка, вот по плечам, все, оверсайз. Просто люди не привыкли, особенно, может, старшее поколение, там, оверсайз носить как-то. Им кажется, что это большие какие-то футболки или еще что-то. Тело классно, футболки. Ну да. Тут размеры все вот прям тютелька в тютельку, как вот по стандартам. Вот как есть, вот в любом магазине брендовом заходишь, Эльку покупаешь, вот она такая и будет Элька. Я не знаю, почему у вас как-то там произошло недоразумение какое-то, но тут размеры точь-в-точь. Да, оверсайз. Андрей, вы самый красивый, самая образованная культура у вас зашкаливает. Приятного чаепития. Юрий Хаджаков. Юрий, спасибо, это сарказм был или что за этот смайлик такой грустный? Это не кофточка, это футболка такая вот. Мне нравится такой стиль тоже. То, что вот так под горло, видите. Но вообще это долго рассматривали, там делали все вместе. Но идея была Санина в первую очередь. Классно. Ну, мы разные моменты там обговаривали. Так как бы вообще. Так, у нас здесь уже 1200 кто-то скинул, я так и не увидел. И здесь Ядвига 150 рублей на парк и Елена Анатольевна 600 рублей. Спасибо большое. Ядвига, спасибо большое, Михайловна, спасибо. Обожаю Версайс. Сейчас допью чай, начнем вопросы разбирать.
Привет, Андрей. А жених для чернички будет светлый, Михаил сладкий. Пока не знаю. Пока нет, не планируется жених светлый. Вообще, у нас же черничка, она внеплановая. У нас она по спасению пришла. Если честно, так модно сейчас это слово называть спасение, спасение. Все как-то хайпуют на нем. Но мне лично оно так как-то заезжено. Ну, а что поделать? Люди все равно из-за этого слова бегут, смотрят, верят. Поэтому, ну, в принципе, как-то по-другому хочется это все называть. Не по спасению, даже не знаю, ну, оно так и есть, в принципе, по спасению. Вообще 6 волчат было спасенных. Один умер. Ольга, спасибо за 200 рублей. 5 выжило. 3 ко мне в парк пришло. Ну, в Питер 5 пришло. 2 в реабилитационный центр ушли. Не помню, как зовут. Или Ксения, или Вероника. Вероника или Ксения, не помню. Вот, на видео есть, мы знакомимся там. И вот 3 у нас. И 2 я распределил Артуру, в общем. У кого кто держит ежевичку, это сестра родная Келы. Поэтому, кстати, Йети, скорее всего, повезем в феврале или в январе на вязку с ежевикой, дай бог. Да почему не отображается? Что не отображается? Юлия Калинина, спасибо вам, если вы донат прислали. Ну, вроде бы все отображается, я просто, может, не успел прочитать. А что слышно про Александра Зубова? Ничего, все нормально, он фотку скидывал с Ахиллесом. Здоровый такой. А, вот, Ксении, да, Сирин. Ушли 2 волчат, да, и точка. Ты Гиго, ты или Гиго. Вот, да. Вообще они изначально должны 5 ко мне были прийти, но поговорили с Яной, она сказала, есть еще 1 человек, если там возьмутся, все нормально, то тебе 3 уйдут. Так и получилось. Ну, пока что не могу ничего говорить, потому что у нас есть большие планы, что на черничку, что на светлого, поэтому не могу сейчас ничего говорить. Может быть, возможно, к годам 4, может 5 станут парой. Мы же не разводим волков, правильно? У нас нет задачи разводить волков, у нас задача спасти и сохранить популяцию, тем более я уже рассказывал про этот случай, я не знал вообще, что придут такие волки. Когда я узнал, что это еще и северный, мама Арктика, папа канадец, я вообще такой, ничего себе, как вообще очень круто. Таких волчат на самом деле, ну, очень тяжело достать. Пойти что ли чайку попить? Конечно. Захар Романов, 500 рублей. Спасибо, Захар. Дай бог здоровья тебе. Да, не отображается. Слушайте, а вы, наверное, на какой-то другой скидываете. Так, блин, да, на другой скидывают. Стойте, давайте я попробую решить этот вопрос. Так, если он не вышел. Так, подождите. Так, сбор средств. Так, ну те у нас закрыты же все. Я не знаю, как вы бросаете на что-то другое, почему оно не отображается. Странно. Так, может вот так запустить. Это сейчас стоп, нет, не то. Короче, сейчас натворю делов, давайте не буду лучше лишний раз здесь ковыряться. Когда будут кабанчики? Ольга Георгиевна, на нужды парка 200 рублей. Спасибо, Ольга Георгиевна. Мне трудно и затрудняюсь ответить, если честно, потому что я не знаю, когда я этим всем заниматься буду. Мне нужен помощник. Если кабанов заводить сейчас, их надо туда, на задний двор. Сейчас по финансам распределю, как что, и тогда могу что-то делать, что-то говорить. Пока я помолчу по этому поводу. Приятного чаепития. Да, отобразилось, все четко. Юлия, спасибо.
Да, скорее всего, задержка. Акела где? Что с ним? Светлана Орлова, 200 рублей. Марафон. Спасибо, Светлана. Спасибо огромное. Так, зови своего Равшана. Александр Новиков, зови своего Равшана. Юлия, 300 рублей. Спасибо. Спасибо, Юля. Что в итоге с Бугу стало? Бугу сейчас лежит в морозиловке. А что с ней стало? 100%. Виктория, 200 рублей. Марафон, сотка. Погнали. Погнали. Спасибо. Газпол. В общем, я обнаружил у Бэтмена на следующий день рану. И потом еще через день заживающую. На руке у нее сильно рваная рана была. Татьяна, 500 рублей, спасибо огромное. Может быть, для нас, людей, это небольшая, да, ранка будет, она с размером, может, как мой ноготь. Да, но для Бэтмена на руке это как вот так вот для нас рана будет. Поэтому они, скорее всего, подрались, и один другого задушил. Наталья, 200 рублей, спасибо. Я консультировался с Андреем, кто мне продавал этих соболей. Я ему рассказал ситуацию, он мне сказал, да, их надо было пересаживать. К осени, я говорю, ну я в принципе планировал их пересаживать, отделять там как-то, но я не думал, что так скоро и быстро они себя так поведут. Ну это, скорее всего, Ирина Мин, спасибо за 500 рублей. Это в первую очередь стечение обстоятельств, потому что у них не было никаких предрассудков, чтобы там задушить рваные раны или еще что-то, но поговорив с Андреем, он сказал, как бы тут хватает 20 секунд и убивает самец самку. Светлана Орлова, 200 рублей, спасибо за марафон. О, мы сейчас так и наберем. Спасибо огромное. В общем, хватает 20 секунд и трупа говорит. Самки, они сами по себе слабее самцов. Самцы очень сильные, мощные, лютые. Юля, 300 рублей, спасибо, Юля. Здоровья вам всем. Вот завыли наши волки. И поэтому, ну, видите, собака, например, за 20 секунд не задушит, да, там, другую собаку. А здесь как бы все быстро. Марафон, 200 рублей, спасибо, Людмила Романовна. Так получилось, что я могу теперь сделать с этим, прошлое ворошить. В общем, да, она еще диковатая была, она первая провоцировала, если честно, всегда драки. Она первая лезла к Бэтмену, первая его тягала, первая постоянно. Вот терпение, скорее всего, кончилось в один момент у Бэтмена. И он ее удушил. Заходите к братшу, нет. Я тоже чайку намутила. Приятного чаепития. У нас как раз мы пришли после прогулки, я подвел Йети там, ну что, полаял немножко на соболей, там погонял. Марафон сотка, погнали, Виктория, спасибо. И представляете, ну гавкает, что-то, ну разрывается. Я что-то не пойму, что он один прыгает. А они наоборот, они любят их дразнить собак, они на них нападают, начинают их пытаться там укусить, потому что уже один соболь, когда я выпускал гулять, Синай мимо бежал, ну к ним подошел, тоже там пооблаивать, сел вот так рядом, прислонился. И этот за второе ухо его чуть не откусило Бугу, поэтому, ну, они очень смелые. Там писали про собак, там, нет, там, какой от страха. Бугу вообще бесстрашная была, она на всех нападает, она вообще никого не боялась. Бэтмен осторожничает, но в этот раз смотрю, Бэтмен что-то раз на них, ну, может, после того, что удушил, как-то почувствовал вот эту власть. Он и меня сейчас начал кусать сильно, может, с этим и связано все. И представляете, потом я раз такой смотрю, ну и все, и пипец. Я сразу, вот только увидел, сразу понял, все. Ну, все, смерть. Не знаю чего, но смерть. Я начал заходить, вот это начал снимать, и вот сразу показывать начал. Будете брать еще девочку для Бэтмена, Елена Воинова. Здравствуйте. Не, пока хватит, все, я как-то, знаете, мне дикашка не нужна. А если будет дикашка, то по спасению какого-нибудь соболя. Вот это да. А так покупать, чтобы там вот так вот, не хочу, не буду. Вот по спасению я забрал бы и не для соболя, а только для какого-то брачного периода. Их надо же отдельно держать.
Елена, спасибо. Спасибо, Елена. Светлана Николаевна, на нужды парка 200 рублей, спасибо. Добрый вечер. Почему вы мало выкладываете видео на ютубе? Я не понимаю, Максим Кузьменко, почему мало? Не мало. Мало это один раз в 2 недели. Один раз в месяц мало. У меня почти ежедневные ролики. Я не понимаю, почему мало. Кто вам сказал, что мало? У миллионников блогеров вообще раз в 2 недели выкладывают они, кто-то раз в неделю. У меня стабильно, постоянно, день через день видео. Почему мало, я не знаю. Что у вас там в уме и как вы считаете, я не знаю. Это у вас уже... Это ваши проблемы. Как он удушил пастью? Да нет, наверное, задними ногами вот так прихлопнул и все. Как идет строительство курятника? Да никак, нету строителей и нет курятника. Я другими делами занимаюсь. А почему Морозиловки Бубу, почему не захоронили? Да потому что я буду делать вскрытие. Так, приедь сюда и сам выкладывай видео на YouTube. Иван Вернадский. Максим, ну не обижайся, ну что ты такие вопросы-то задаешь? Немало видео, видео много, очень много видео. И я вам сейчас скажу, что у нас сейчас 900 человек, спасибо всем огромное, что смотрите. Будем переходить в телеграм-канал. Все, YouTube как бы... Ну, есть еще одна идея по YouTube. Все, я полгода прождал, никаких я не увидел ни улучшений, ни с каких сторон, поэтому... Я посчитал нужным, что в скором времени, сейчас этот момент придет, сейчас все сделаем там, в Телеграм все будем переходить. Все, на Ютубе будут ролики, может быть, чтобы для поддержки этого канала, может быть, раз в неделю, может, раз в 2 недели, может, вообще раз в месяц будет выходить. Вот, а все остальное будет в Телеграм-канале. Это подписывайтесь вот на Телеграм-канал здесь. У нас сейчас давайте закрепим. Так, подписано Лакшери. Так, Лакшери это спонсорский у нас канал. И, ну, давайте спонсорский тогда добавим, закрепить сообщение. И основной у нас есть канал. Black Canadian Wool. Переходите туда, там будет все. И, кстати, также у нас есть Яндекс.Зен. Ссылка здесь в описании на Яндекс.Зен. Обязательно переходите, подписывайтесь. Также поддержите канал моей жены. Она полностью, скорее всего, будет с Ютуба переходить на Яндекс.Зен. Потому что смысла столько времени вот, да, снимали, да, для народа, для всех, в общем. 90% очень много, ну да, 90, наверное, ну мне попадается, не знаю, может там комментариев 50/50, просто какие-то блокируем, какие-то еще что-то делается. Но очень много всяких там, Наталья, спасибо, не очень хороших людей, поэтому мы Яндекс.Зен переходим, за это хоть будут платить, за то, что там все остальное. А здесь как бы на ютубе перспектив не видно. Ника, привет. Ника, вы та, которая с китайского ресторана? Скажите мне. Все, кто на ютубе, пришлите сбор по 50 рублей. Татьяна, 500 рублей, спасибо. И мы закроем сбор на парк, и парк откроется. Да, мне кажется, даже по 10 рублей, там, по 20 рублей, и все закроется. Но у нас же, видите, не все понимают. У нас очень много. Санта, спасибо огромное. Нифига себе, марафон запустила. Кто больше, да? 2000 Санта. Спасибо огромное, Санта. В Телеграме смотреть неудобно. Ну, если в Телеграме... Ленкла, спасибо огромное, Ленкла, спасибо огромное за средства. Кстати, у нас Лена, спасибо ей огромное, она задонатила на микрофон, и в скором времени я поеду, мне уже деньги перечислились, поеду и возьму специальную петличку, чтобы меня было хорошо слышно, и спасибо ей огромное за это. Елена Карелина, для волчат 200 рублей, спасибо. Вот как мне разделять? На волчат, на цыплят, на всех? Как вот эти деньги разделять? Спасибо большое.
Да, это я, Ника. Ну смотрите, если будем переходить полностью, Ленкла 25 евро опять. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, чонг. Короче, спасибо огромное. Дай бог вам всем здоровья. Если мы будем переходить в Телеграм, то кругляшочки это будет так, информационная какая-то тема, там мне сказать что-то, там показать что-то. А ролики, Регина, 500 рублей, спасибо. А ролики будут выходить, ну, полноценные, вот так вот, может, по 10, по 12 минут, прям в Телеграм. Ну, или будет делаться еще кое-что, посмотрим, но пока рассчитываем на Телеграм. Вот, будут нормальные, обычные видео в Телеграм складываться. Иван Петропавловский, марафон, я с вами, 1000 рублей. Инна, Иван прочитал, ты слепой. Инна, спасибо огромное, спасибо. Здоровья вам. Добрый вечер, любимый парк, Лютел, Людмила, спасибо. Яна, марафон, 200 рублей, спасибо вам, Яна. Телега это провал, Казанец, провал? Как это провал, если на Luxury Wolf, да, на спонсорской подписке хоть как-то какие-то средства там идут, около там 20 тысяч в месяц, хоть как-то можно жить. YouTube ничего не платит, Ленкла, опять 25 евро. Лена, спасибо огромное. Спасибо, обязательно, вот в ближайшее время поеду и возьму эту петличку, и будете вы теперь мое слушать чавканье и рявканье, когда я буду разговаривать, там что-то там снимать. Она же очень сильно передает эти звуки. Ирина Минск, спасибо, 500 рублей, спасибо. Провал, как это провал, если, да, вот Luxury Wolf какие-то хоть копейки приносит. А в YouTube, ну, тоже приносит копейки, но это не тот YouTube, который был там в свое время, потому что в свое время, я говорю, я бы ни дом бы не достроил бы, ни здесь в парке бы ничего не настроил бы, да, там, потому что очень много, особенно на первоначальном этапе я с YouTube вкладывал 70, 80, до 90% своих средств, которые на YouTube зарабатывал, все вкладывал сюда, в парк волков. Потом уже где-то уходило 60 на 40, 50 на 50 средств, потому что тоже надо и за учебу платить, и за тренировки платить, и за садик платить, и за школу, эту гимнастику, за все платить, короче. Санта Брижа, ну что за ну куда, Санта, давайте прекращайте. Хорош, ё-моё, я не знаю просто, что уже вам говорить. Уже благодарю. Вы мне, может, подскажете, что мне еще говорить? Санта, спасибо огромное. Как здоровье у тебя, Санта? Так, что тут в чате-то? Карина Халапян, спасибо. Мы команда, да, команда лютая. У меня опять 25 евро. Да, ё-моё. Мама звонит. Что сказать вам всем? Настроение, конечно, поднимает. И очень сильно. Вот такими вот движениями всеми. Спасибо огромное. Может, рассмотрите сервис Boosty. Евгения Гарасименко, вы займетесь этим? Я, например, нет. Я ищу перспективу ту, которая можно было действительно... Знаете, если бы это было лет так 5-6 назад, как только у меня Акела появился, я бы рассмотрел бы все варианты. Но сейчас, когда очень много животных, да, у нас 22 особи, плюс сейчас петушки, плюс там курочки, плюс там соболя, плюс еще много чего. И как бы, знаете, я уже не могу там рассматривать и разрываться там, вкладывать в себя там за какие-то 15-20 тысяч, там вкладывать в себя, разрывались, чтобы, да, меня разрывали. Мне нужно более такой высокооплачиваемую платформу, чтобы я смог спокойно находиться и, знаете, не думать о завтрашнем дне, что мои звери будут есть. Будут ли они есть вообще или не будут. Будет ли у них там еда или не будет. Поэтому это в первую очередь. А чтобы они кушали хорошо, им нужно мясо. А мясо, вы сами знаете, сколько что стоит. И кому сколько надо. Елена Карелия, для волчат. Спасибо, Елена, спасибо.
А что, в Телеграм только платная группа будет? Иван Иванов. Нет, у нас есть, почему группа обычная наша. Ну, ее, так сказать, платная, это очень грубовато, если честно, Иван. На самом деле это спонсорская группа, которая, когда все у нас вот так вот пошло наперекосяк, YouTube начали закрывать, выплаты все не делать. Мне пришло даже с Google оценка, что они банкроты, что не могут там выплачивать ничего. И мне очень много начал народу писать, что не могут оформить спонсорскую подписку на YouTube. И в связи с этим я сделал телеграм-канал, где можно спокойно оформить спонсорскую подписку, кто хочет поддержать, да, месячный парк. И тем же мы спокойно, я могу какие-то новости в первую очередь туда писать, говорить и общаться с людьми. Естественно, сейчас группа не настроена так, как нужно и так бы, как хотелось. Ну, я сказал, если там будет там 1000 человек, конечно, там буду рвать, метать и все, там основное, всю деятельность свою делать. Поэтому я и говорю, если бы там было, например, 1000 человек, конечно, я бы спокойно туда ушел бы уже. И больше там времени уделял бы этому каналу. А когда ты хочешь и там, и там, и там, и там, ты, получается, там чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть. Лена, класс, спасибо огромное вам. Спасибо за 25 евро. И получается и не там, и не там, и не там, и все жалуются, там мало, тут мало, там мало, это мало. Ну, надо определиться тогда. Понимаете, я и говорю, было бы 1000 человек, вот будет на Luxury Wolves 1000 человек, будет максимально там эксклюзивный. Регина, 500 рублей, спасибо вам огромное, спасибо. А сейчас там те, кто хочет поддержать действительно парк, не те, кто за контентом, да, бежит. Будет 1000 человек, будет, я думаю, интереснее намного. И мой интерес будет высокий, и ваш интерес будет высокий. Получается, там 350 подписка, 270 или 260 мне идет, да. Вот и посчитайте, 10 человек, 2600, 100 человек, ну, примерно там 26 тысяч, ну там еще комиссия, еще плюс, когда на переводе, 26, ну с комиссией может 21, ну в общем у меня 20-25, вот так вот, у меня там 184 человека, но из них где-то у меня 60 точно добавлены так, вот просто так добавлены. Потом много пенсионеров мне писало, детей тоже писало, там 13-14 лет, я не могу там мама родителей писать там. Ну, в общем, на самом начальном этапе я очень много людей подобавлял так, безвозмездно. Поэтому там и получается у меня где-то 20-25 тысяч. В общем, а представьте, 1000 было, это уже можно было комфортно себя ощущать, спокойно, не думать, там, где деньги брать на еду животным и тому подобное. А сейчас, как бы, ну, в этом есть запара. Телеграм хорош, там все оперативно. Вот, согласен. Так, Лютел, сейчас посмотрим. Так, марафон, 1000 рублей, Наталья Михайловна, спасибо вам. 500 рублей, Анна Борисовна. Галина, 100 рублей, спасибо вам огромное. Так, сейчас я посмотрю. Упс, забыла марафон. Кто-то написал так. Это написали Юлия Викторовна. Альбина, 1000 рублей на вкусняшки Алите, обожаю ее. Вот. На вкусняшки Алите, Жанна Королева, 1000 рублей. Спасибо, Жанна, вам огромное. Слушайте, Алита очень злая стала, она вот течет, ну протекла уже, ну там вот готова, да, уже там мамкой стать. Но она очень злая, Луйку, конечно, она обижает, приходится ругаться. Сегодня вообще и на лорда, вообще ругался сегодня на всех. Они скучают за мной, а я... Юля, 200 рублей, спасибо. А я захожу к ним, и они меня просто... Дожди же у нас сейчас, грязь такая, ой, ё-моё, вообще. Так, спасибо огромное всем, сейчас кто задонатил, Альбине, Анне, Наталье, Руслан на нужды парка, спасибо огромное вам, спасибо. Так, сейчас не успеваю, так. На лакшери много видео, тоже не все успеваю смотреть, даже надо выставлять там что-то, чего не будет на других каналах, чтобы больше пришли. Ника, да, так и будем делать, скорее всего. Инна Петропавловская, 1000 рублей, марафон, я с вами. Спасибо, Инна, вы уже, по-моему, второй раз присылаете. Что-то не отображается или отображается. Так, я что хотел посмотреть? Что-то хотел посмотреть. Да, так, я на 200 рублей марафон. Вот, теперь вы, надеюсь, меня понимаете, почему так все вообще происходит. Так, давайте на вопросы поотвечаем быстро, а то
Как не зайду, у вас все время марафон, спортсмены, блин. Дмитрий Стрыгин, но у нас 2 недели не было марафонов. Ленкла, ё-моё, 25 евро. Это не глюк? Скажите мне, пожалуйста. Мне кажется, это глючит просто и показывает, что 25 евро присылает. Лена, спасибо вам огромное. Эльмира Баранова, я разочаровался. Я тоже разочаровался. Так. Так, давайте не удалять такие сообщения, да пошел на цыган. Давайте сразу его блокировать, таких людей. Так. Дмитрий Стрыгин, вы смешной. Глючит, пишет. Серьезно? Мне кажется, это не глюк. Давайте проверим на Donation, это глюк или не глюк. Сейчас посмотрим. Не может быть вот так приходить. Я думаю, это не глюк, наверное. Это у нас Елена просто раскошеливается. Так, что там у нас? 300 рублей Наталья Владимировна в копилку для любимого парка. Спасибо вам огромное. Так, надо же на вопросы поотвечать. Так, давайте поотвечаем на вопросы. Последнее сообщение. Ну да, походу глюк. Галина П. 100 рублей, спасибо. Да, глючит. Ну ничего, Елена, все равно вам огромное спасибо. Огромное спасибо. Я не знаю, почему так глючит это все. Ну ничего страшного. Так, давайте, первый вопрос. Так, что же случилось с Бугу, от чего она погибла? Так, это уже сказал. Если у Светлого проблема с глазами не генетическая, то подойдет ли он для Лу, как пара для потомства? Естественно, естественно. Прочти... так, ладно. Андрей как-то упомянул, что когда-то из щенковых выходцев из нашего парка уже нету в живых. Кто это и что случилось? Это у нас у Юрия, которая девочка была в Дара ее звали, родная сестра Вольника. Она была на охоте и, в общем, мы часто так делаем на охотах, когда после охоты или там они пробежали 10 километров, 15, да, еще там, например, надо десятку. Садишься в машину и едешь по дороге, там щебенки, и собаки за тобой там бегут. В общем, они отстали, может, там на километр, на полтора, они бегут по дороге. Потом раз, говорит, что-то с радара ушел, все, лис вроде бы бежит, все нормально. Короче, он говорит, что так и так, потом машина, я остановился, машина навстречу едет, говорит, это не ваша там собака мертвая. Он говорит, в смысле, собака, какая собака? Вот рыжая, вот беленькая бежит, а вот рыженькая, типа, палево рыжая она. Он говорит, да ну нафиг, все, поехали, там ее по радару нашли, этому по GPS. Все, она уже колом была, уже куда, она походу сбили, там время прошло, поэтому отстали, так, может, листом. В это время, вот когда сбили, может и они, эти люди, сбили и сказали, чтобы подобрали. В общем, сбили ее. Машина сбила. Надеюсь, ответил вам на этот вопрос. Как там наш Ахиллес? Давно нет видео от Александра Федоровича. Еще вопрос взаимоотношения Оскара и Балта. Они всегда такие дружные или из-за самки могут подраться? Пока дружные. И очень большие новости у нас. Сегодня всех пересаживал. Кстати, угадайте, кого куда посадил. Но это было не очень легко. Так, продолжается ли лечение Светлого? Какие положения изменений наблюдает? Спасибо. Лечение нет, капли я уже не капаю. Ждем периода. Отправил лучшему доктору в Санкт-Петербурге. Как мне сказали в Москве, что это лучший доктор здесь. В госпитале дикой природы мне сказали, что здесь он самый лучший. И вот мы с ним связались. И он я жду от него ответа. Я ему полностью скинул анализы, все, что там было по глазам, и вот жду от него ответа. Читал, что у белых медведей нет мимических мышц, а у арктических волков есть. Если сравнение фурия с акелой или братишом, то не поймешь, что на морде написано. Есть ли у них мимические морщины, мимика.
Не то, что у белых медведей нет мимики, у любого медведя нет мимики. Она одна, вот такая улыбка у медведя в основном. У них нету мимики вообще. А у волков, по-моему, 5 мимик. Это обычный Жанна Королева. Спасибо, Жанна, спасибо вам. Это обычный, ну, в спокойном состоянии, это в агрессии, ну, когда он хочет сожрать, глаза у него наливаются. Это когда он, сейчас еще скажу, вот я лично замечал, какие качества, может, и назову все 5, кстати. Так, не буду гадать, сейчас буду вспоминать. Это агрессия, это в спокойном состоянии, когда, ну, такой вот встает, полусонный, спокойно вообще. Это когда радостный, это, ну, мимика на лице есть, они прям улыбаются, действительно. Вот, 3 назвал уже. Я еще заметил, когда они хитрые. Вот хитрый взгляд, хитрый, хочет что-то натворить, но ты не знаешь что, но ты видел, что он что-то задумал. Вот этот взгляд 4. Вот, это который я заметил лично. И 5, давайте сейчас 5, если вспомню, что вообще. Так. В принципе, вот эти 4 100%. Мне кажется, вообще очень много у них мимик на лице, не то, что вот этих 5, как по-научному доказано, а вообще как бы, ну, и когда он грустный, и когда он там серьезный, это все у них мимики как бы различается, когда в ненастроении, когда в настроении, когда в агрессии. Ну вот, наверное, то, что когда он грустит, у них тоже есть мимика, когда он грустит. Не то, что когда он спокойно, а вот прям грустный. Вот, наверное, 5 назвал я их, этих мимик у волков. Так, читал так, чувствуют ли волки и валенды болезнь человека, если да, то как реагируют? Ну, по-разному реагируют, каждая особь, она по-своему вообще разные, они все разные, вот все у нас, Вася 100 рублей посел, вот все они у нас, да, там валенды, вот сколько волки, ну, фурии по барабану, болею, не болею, как бы она сожрать меня хочет всегда. Акела, он тоже по-разному. Ну, раньше, когда хотел меня взять верх надо мной, он это очень сильно чувствовал. Кристина Норс, наилучшим пожеланием. Спасибо огромное, Кристина, спасибо, дай бог тебе здоровья. Он чувствовал, и он хотел меня тоже подавить, где-то схватить, где-то укусить, как-то меня, вот он хотел развести на это все, потому что чувствует, что болею, что слабый. Аноним 100 рублей, спасибо. А так, как бы, ну, братиш, ему сейчас тоже без разницы. Больной я, хромой, здоровый, он меня разрывать хочет. Тут зависит, какая особь и как они отреагируют. Дикий зверь просто чувствует настроение твое. Вот Акела, да, он не в настроении, я лезу к нему, он меня сегодня кидался, вчера кидался на меня. Вика, 500 рублей, спасибо. Маленького, прям вот нападал, прям конкретно. Я вам говорю, я от него убегал там с вольера. Пришлось выскочить оттуда, потому что я уже чувствую напряжение сильное, он порвать меня хочет. Пришлось выскочить. Вот, поэтому, в принципе, при болезни они стараются под себя взять тебя вверх над тобой, потому что ты слабее его становишься. Но этот момент не упустят точно, именно кобели, они, ну, самцы не упустят. Расскажите, пожалуйста, 8 вопрос, как вы нашли друг друга? Имею в виду вас, Андрей и Сергей, конечно, если можно. Сколько смотрела видео, как вы работаете, сообща у вас общие интересы, спасибо. Очень развернутый про... так это другое уже. Как мы нашлись, да, по-моему, рассказывали уже историю. Сергей написал моему помощнику, который был здесь, в Беларуси, потому что через него все вопросы решались, ему писали, чтобы мне голову не забивали. И вот через него он приехал сюда, он узнал, что я, в общем, в эфире. Очень много людей всегда вот на том этапе, да, когда я начал строиться, обещаний давали, прям, я тебе там сделаю, я там то, и пропадали. Вот тоже Сергей что-то написал, а если я там пришлю то-то, то-то, там, а ты сделаешь, а ты... Я говорю, да, я говорю, таких как вы, говорю, мне, говорю, говорят там каждый эфир, что я тебе там пришлю, я тебе скажу, я тебе сделаю, а сами, говорю, потом слиняет. И его это задело, что я так отреагировал на него, ну, я так
так как есть сказал просто, ну так оно и было. Скорее всего, если бы даже я, ну, ничего такого не сказал, возможно, и не было бы никакой отправки, я же не знаю. А здесь как бы я его задел, типа, о, нифига себе, я там, как он может так говорить, типа, ничего себе. Ну, это я так думаю. И все, и он собрал, он мне прислал сначала почтой все эти инструменты там под воду, под, как ее называют, под скважину, там на 1070, подарок парку волков. И потом, как узнал, что ценник какой установить это все, мы собирали сбор, он сказал, ничего не делайте, я приеду, все сделаю вам. Ну и все, и вот он приехал первый раз, мы с ним пообщались. Ну, первое впечатление было, я уже рассказывал, что я на тот момент немножко не привык к таким. Ко мне, да, подходили, фоткались уже в то время, там общались со мной, но здесь он просто как сразу, как будто прям, ну, родной человек, он меня посчитал, такой сразу, он что, он меня смотрит, когда у меня было 10 тысяч подписчиков на канале, он с того момента меня аж смотрит. И, в общем, 200 рублей, Руслан, спасибо. И, в общем, мы начали разговорились там туда-сюда, моменты, и вот он с тех пор задружились мы с ним, и, в общем, нас объединяет в первую очередь это вера в Бога, потому что он тоже очень, ну не тоже, а он верующий человек, в общем, и нас объединяет, скорее всего, это вот вера в Бога. Это в первую очередь объединяет не волки, там, не какие-то личные отношения. Я думаю, вера в Бога нас объединяет, потому что мы на одной волне в основном и мыслим, в принципе, одинаково. Поэтому, ну, конечно, в связи с его опытом, естественно, он грамотней, старше, умнее в моментах, и поэтому, ну, мне многому стоит поучиться у него, прислушаться к нему. А так как бы, ну, он подсказывает очень много тоже о жизни, и всем здесь подсказывал, всем работникам, кто здесь был, кто здесь, с кем он знаком, там всякие там... Ладно, не буду называть, в общем, с всеми он с кем знаком, он им всем тоже много чего рассказывал, особенно те, кто у меня были здесь долгосрочно, но как-то вот неудобное положение у всех людей оказалось, и никто не хочет там не смиряться, ничего, и поэтому вот так получилось, что единственный из работников, с кем я еще общаюсь, это вот Сергей, кто приезжает постоянно помогать. Он уже раз 20-й, я не знаю, ну, вложил в парк, наверное, 500 000 точно. А сэкономил мне 1 2-3 миллиона тоже точно, я не знаю. Ну, он точнее, он умеет считать лучше и точнее эти моменты. Вот, и из таких, которые постоянно тоже приезжают, помогают, это Дима. Как только я его не ругал, как только с ним не было разногласий, потому что он молодой, горячий, и приходилось какие-то моменты объяснять, но все же он, когда случилось все, он один из единственных людей такой, который приехал и помогал мне здесь. Не оставил, в общем, в трудную минуту. Вот, поэтому... Такие дела. Вот так вот с Сергеем мы познакомились, до сих пор общаемся. Дальше. Было очень интересно, послушать развернутый рассказ Андрея про волков, их повадки и т.д. с историями из собственного опыта и опыта других людей, с которыми он общался. Посвятите этому какое-то время на стриме. Но, понимаете, здесь очень много можно рассказывать. Тут представляете, сколько моментов, тем более вот за эти года, сколько историй. Это нужно выписывать, это нужно вот прям сесть и видео. Это, ну, я не знаю, сотни историй здесь. Вот просто сотни. И как всех их рассказать здесь, это, ну, времени просто не хватит. Это нужно конкретный вопрос, конкретный ответ или конкретную мне историю, повадки. Ну, тут, представляете, целыми днями я с ними здесь. Тем более вот за эти 2 года, у нас 12 числа будет ровно 2 года, как я купил землю. И вот парк здесь вот, как сказать, ну, живут животные. И, в принципе, ну, тут каждый день что-то происходит такое, что ты наблюдаешь что-то новое. Каждую неделю точно какой-то эксклюзив, и каждый месяц тем более. Вот, поэтому постоянно происходят какие-то моменты, которые ты замечаешь, смотришь. Ну, это надо постоянно записывать, потому что многое ты забываешь. Ну, мне некогда этим заниматься на данном этапе. 100 рублей, Вася, спасибо. Если бы у меня были киперы, рабочие,
да, там люди, которые убираются, там, которые решают, там, менеджеры мои, бухгалтеры, да, отдельные, что я вообще не касаюсь, эти вопросы заместитель мой решает. Вот я и хотел Рамзана подтягивать, не хотел его вспоминать, но хотел, чтобы вот близкий человек был, да, моим заместителем, моей правой рукой был. Ну, когда я ему это сказал, он сказал, никогда я твоей правой рукой не буду, типа, ну, типа, это стрёмно. Я такой, ну, окей, как бы. Поэтому вот хотел такого человека близкого, чтобы он был у меня, чтобы он на него можно было все положить, и он мог решить эти вопросы все, понимаете? И тогда я бы научной деятельностью занимался, изучал бы, записывал бы, книги писал про волков, там, ездил бы на конференции, которые проводят ежегодно и в Америке, и в Европе, и в Москве у нас проводят конференции по волкам, с волчатниками бы встречался, вот, ну, такими моментами уже бы занимался, более научными, чем вот этой лопатой, там, тем, всем, там. Вот, ну, увы, пока что, ну, значит, на таком этапе надо остановиться и идти дальше. Все будет, я думаю, будет человек, который будет замещать меня, будет помогать мне, на которого могу положиться, все полностью, 100%. И не думать, блин, а справится он с тем, а сможет ли то сделать, Юлия Михайловна, спасибо, там, а сможет он там Вегу отвезти в больницу, или там Кубу на операцию, или еще что-то, сможет ли он сделать это, сможет ли перегнать волков, как я это делаю постоянно, а сможет зайти к тому или иному, а сделать, ну, короче, или там проконтролировать какую-то ситуацию, заплатить, там, решить вопрос со строителями, да, с финансами управлять. Это же тоже, ну, это целое дело, как бы. А у меня были люди, которые не хотели это слышать даже. Вот, им дай лопату, вот мы погребли, дай нам бабла. Все, мы ничего не хотим ни за что отвечать. Но мне такие люди, это просто, ну, рабочие, да, как бы платить. Но близких там брал, вот близкого, чтобы он был прям замещал меня. Ну, не получилось. Ладно, спросите Андрея, смотрел ли он какие-нибудь документальные фильмы про волков, и если да, скинуть их название на канал, просто на стриме не получится быть не в службу, а в дружбу. Да я, наверное, все пересмотрел, которые есть. Вы просто вбиваете волки или волк там, ну все, и там все они есть, высвечиваются на ютубе, на платформах всех. Там даже не надо куда-то идти далеко. Вот американский волосатый этот парень, там он там целые у него экспедиции, там научные исследования, точнее, по этому поводу. Также тот же Исон Бадридзе есть ВКонтакте, там у нас эти лекции, он очень красиво и хорошо, также можно их и прочитать, также можно послушать. Также можно посмотреть их на видео, как он рассказывает про эти лекции. Но они, понимаете, вам для чего эта информация? Если просто узнать о расширении своей головы, то да, пожалуйста, это вам будет полезно. Но если вы хотите, да, там посмотреть, научиться чему-то и потом завести себе волка, это две разные вещи. Это вообще, знаете, как небо и земля. Это то же самое, что вот ты учишь правила, да, по вождению, да, ты выучил, все наизусть знаешь. И тебе потом дают машину, и ты садишься, и ты должен поехать, и все это на практике вот сделать. Ты же не уедешь никуда, тем более, если у тебя расположенности к этому нет. Ты встанешь на первом столбу, тебе будут все сигналить, тебе будут тыкать, тебе будут орать на тебя, ты ничего не сделаешь. Также и здесь, понимаете, я не советую никому вообще заводить диких зверей, вообще любых. Только если там попала вам как-то там лисичка там, или еще, или там волчонок, и то постараться его распределить туда, где уже занимаются этими зверьми. Потому что я в свое время, уже говорю, я сделал ошибку огромную. Я завел чистокровного волка, что вообще ни в коем случае нельзя было делать. Но вот так получилось, и поэтому вот сейчас жизнь идет в то русло, которое оно идет. Кристина Норс, наилучший про 1000. Спасибо. Спасибо огромное. Поэтому я в ответе уже за них, и очень много было проблем, очень много было разногласий, и очень много было. Это не так все просто, как на видашках. Вы смотрите, все круто, все лакшери, все кайф, блатной парень, там, все у него на мази, там, поднялся на волке. Да ни в коем случае. Тут столько сожрал пота и крови, соли, что никому ты столько не пожелаешь сделать. И все, кто вот там выкрички, там, всякие там, я не знаю, как их назвать, блин,
этих людей. Они просто не представляют, через что я прошел, чтобы вот достигнуть того, что вот сейчас на данном этапе. И то я считаю, плохо работаю, надо работать лучше, надо работать тактичный, надо выбирать людей, надо быть жестче с людьми, потому что я очень отношусь хорошо к людям, очень добро с ними. Вот показал результат с бывшими работниками, когда им договаривались на это, а я добавлял, давал, разрешал, все чисто как по кайфу, так что и делать, что по кайфу, то и все, вот как ребята, как бы, ну, лишь бы вам хорошо было. Ну, это к чему привело? К зависти, в первую очередь, там, к разрухе, к клевете, за спиной базар. Это, короче, ну, все привело не к очень хорошим действиям. Вот, был бы жестче, не было бы такого, поэтому учусь быть немножко пожестче с людьми, потому что люди такие существа, тем более, в принципе, ну не знаю, ну вот так вот получается, вот говорю, вот тоже с ребятами сегодня по-доброму, ну вот что получилось с прудом, то получилось, что теперь я могу сделать, надо жестче быть теперь, что теперь сделать, вот учусь, стараюсь быть пожестче. Спасибо. Так, и теперь планируется знакомство волчатой с Фурией тоже, как с Акелой, примет или нет она их. Это вы узнаете в видео завтра утром. Видео полностью заснято, как что происходит. У нас пруд доделывается, а волки у нас где? Угадайте где. Все, я закончил по вопросам. Давайте еще минут 15 разберем с вами. Так, сейчас посмотрю, что у нас приходило. 100 рублей. Ирина Анатольевна, спасибо. Андрею, перевод 50 рублей. Екатерина Анатольевна, спасибо. Наталья Владимировна, 300 рублей в копилку для любимого парка. Спасибо. Так, ну давайте зайдем. Поэтому не думайте, что тут все так просто. Все можно там сделать, там, я не знаю, там, купаясь в чем-то или чем. Нет, ситуация вообще, я не понимаю, как я вообще сейчас живу. Полгода нет зарплаты. Как живу, я вообще не знаю. Я вообще даже не представляю. Просто вот Господь помогает и все. Других у меня просто нету. Вообще нету. Все, что, Вика, с 500 рублей, мы собираем средства, все это идет на материал. Только на материал. Каких-то, которые у меня платные, да, там, Luxury, Wolf, там, это все идет чисто на корм, на животных. И то еще приходится денег сверху кидать, потому что, ну, 100 минимум выходит на зверей в месяц. 100. Сейчас я без зарплат. Поэтому я не знаю, как я даже не могу понять, как это все происходит. И я думаю, Господь помогает, не оставляет. Был бы я каким-нибудь там наркобароном, преступником или еще, возможно, не помог бы. А так, я думаю, благими делами занимаемся, и поэтому все дело это идет. Так, что там происходит у нас? Расскажите. Так, что переворачивается. Ника, а вы когда с боссом-то приедете? Что-то вы не приезжаете? Так. Ну да, только Господь. Потому что машину надо заправлять, машину надо обслуживать, на ребенка на гимнастику возить, заплатить за гимнастику. Вот сборы были, да, там 11 тысяч дали за месяц на сборы. А так 7 тысяч стоит в месяц вот это все дело водить. Плюс сейчас подготовка школьная, это же тоже надо. У меня же семья есть, на семью тоже как-то надо. У меня есть жена, 2 детей там. Ну, сами, у кого дети есть, я думаю, только родились, сами знают, какие растраты. Поэтому, ну, помогает еще, естественно, очень сильно мне родители помогли. В это лето очень сильно помогли. Батя, респект, батя. Батя комбат, батяня бат. Поэтому огромное ему спасибо. Мама, папа очень сильно помогли. На день рождения тоже мне подсобили.
И Андрей Светлый, спасибо ему огромное за подарок, за средства, которые он перевел мне на день рождения. Только с ними я смог купить себе то, что я хотел. Спасибо огромное, дай бог здоровья. Юрий также огромное спасибо, тоже за спонсорскую поддержку на парк. Также спасибо огромное Сергею, который экономит миллионы рублей, действительно, без всяких там, я не знаю. Вот этот дом возвели, да, этот дом возвели они, ну, Сергею там, я не буду даже говорить ничего, этот дом возводится, ну, от миллиона и выше, да, они мне его возвели, ну, считайте, затраты там, ну, может, 200-300 тысяч я затратил за возведение на работу, да, на материал, ну, материал, понятно, там, ну, в общем, они мне на доме сэкономили, что на ремонте, Сергей, что на доме, ну, где-то 1,2 сэкономили мне с батей. 2 миллиона на дом сэкономили. На курятник на работу, на холодильник на работу сэкономили. Но очень, очень сильно сэкономили мне денег. Ну, в этом месяце 1 миллион мне сэкономили на рабочих. Арабелла, вам написали 5 чистокровных чудо-газ, поэтому спрашивают непосредственно у хозяина парка. Что там случилось, масленок? Что за вопросы? С такими работниками надо не стесняться. Вам нужно открытым парк делать с платным. Да, открытым не можем сделать, потому что правила безопасности, техника безопасности еще не соответствует, потому что надо откосы на каждом вольере делать, а откосы это тоже там, ну, наверное, в 500 000 идет на все эти вольеры без работы, на материал. Поэтому средств таких нету, поэтому не можем сейчас открыться пока. Что сделали с телом Соболя, волка модель? Нет, она замороженная лежит. А подписчики не помогают. Волчара, подписчики очень сильно помогают на материалы. На материалы, на сбор какие-то у нас ведутся, там на забор, на вольеры, вот на морозильную камеру собрали, да, спасибо огромное. Также батя в морозильной камере поучаствовал, очень сильно собрали. На чем мы еще собирали? Какие у нас? На пруд собрали средства. Сейчас на обшивку вот собирали часть там. Ну, в этом плане, естественно, подписчики помогают. Сбор ведется на что или иное. А причем тут сбор на парке, личные какие-то потребности. Я же тоже человек. Ты же кушаешь, правильно? Ты же покупаешь себе там что-то, какую-то одежду, там, какие-то сандали, правильно? У тебя же есть там жена или семья, там мама, папа. Ты же хочешь сделать им подарок какой-то. Ты хочешь прилететь себе домой. Я, например, дома не был уже больше года. У меня работник работал, да, он летал, по-моему, он 5 или 7 раз был в Омске. Понимаете, и я когда хотел улететь, и мне не давал никто улететь, потому что якобы здесь боялись находиться одни. Вот, поэтому мне приходилось здесь находиться. А мне домой тоже хочется прилететь туда, увидеть всех братьев, родителей также, всех тет, дядь, у меня все там. У всех увидеть, пообщаться там с друзьями некоторыми, которые у меня там остались. Понимаете, не все могут в Петербург приехать, а я к себе домой почему не могу слетать? Ну вот видите, не летаю, чем-то жертвую. На какие-то мероприятия я не летаю. Вот первый раз сейчас полетел в августе на мероприятие, на открытие пригласили. Вот, договорился, потому что здесь родители были, поэтому улетел. Были бы мы одни здесь с женой, скорее всего, я никуда бы не полетел. Вот, поэтому подписчики, естественно, очень сильно помогают на нужды парка. Вот, но у меня есть также личные потребности, я хочу тоже нормально жить, нормально есть и нормально спать. Так. Не знаю, времени нет, могу сама еще раз приехать или с мужем. Ника, конечно, приезжайте. Конечно, приезжайте с мужем, посмотрите. Ну, как будет, выберите день, дату там. Я думаю, лучше всего, когда уже снежок выпадет или такие заморозки будут, тогда можно будет, лучше будет намного.
Так, что у нас здесь? Ахмади Маршал Дух Йога. Привет, когда нового видео. Шейх Мансур, я даргинец. У нас здесь многонациональный народ, если честно, волки сплочают вообще очень много народностей. У нас очень много из Кавказа, и с Азии народа, и узбеков, и таджиков, и казахов, и вот с Кавказа там очень много национальностей тоже. Очень много. И славян, и европейцев. Кого только нет у нас тут. У нас очень много. Андрей, в каком поколении ваши волки рождены в неволе? У нас некоторые на воле рождены были. У нас братиш, лесной парень. Про Акелу я не знаю, ну может быть это первое, может второе там. Фурия, наверное, уже, ну, тоже там пару поколений есть. А куда на квадроцикле ездить будете? По парку? Нет у меня квадроцикла, я купил себе трицикл. Трицикл, допотопный, правда. Ну ничего, я уже цепь там варил на нем, уже там разбирал все, делал. И, в общем, конечно, он аккумулятор новый покупал. Он, конечно, допотопный такой, желать лучшего. Ну, насколько срез хватило. Он стоил 150, но я чуть скинул там. Ну, в общем, 150 и вышло там с бензином совсем. Вот, это на день рождения мне деньги надарили. Но я, в принципе, я не для себя его купил, а чтобы вывозить собак. Собак натаскивать, вывозить, работать с ними, прогуливаться. Вот. Но он, конечно, тяжеловатый. Тяжеловатый, вот я ездил на нем. Ну, прет он как танк. Нормальный квадроцикл от 700-800 тысяч и выше. Я уже говорил, мне Андрей Светлый давал, когда на квадроцикл деньги, 10 тысяч долларов. Он сказал, вот тебе на квадроцикл, там, что хочешь, покупай, кого хочешь. Тогда еще можно было вообще лютый купить квадроцикл за эти деньги. Но я посчитал нужным построить еще одну выгрузочную зону. Юлия Михайловна, спасибо огромное, спасибо, Юлия. Вот, поэтому у нас братиш бегает в зоне комфортной, место квадроцикла. Вот так вот, это кто не знает, если что, потому что очень много про меня говорят, там всякой ерунды, что я там трачу на себя. Нет, если бы я хотел, я потратил бы эти деньги на себя. И есть было бы куда тратить. Может быть, у вас есть фотография Акела или что-нибудь, потому что можно было купить. Что купить? Картину вы хотите купить или животное вы хотите купить? Да, у меня все не получается даже заснять целый день свой. Я просто, ну, вот сегодня там то делал, потом прудом занимался, то неплавные какие-то эти были. Потом перегоняли животных, и все, день закончился. Просто бах, и все, нету. Не удается заснять, потому что жена с детьми, и ей некогда вот это снимать, каждый мой шаг. А саму снимать, мне кажется, неинтересно, наверное, будет. Но я пробую, возьму эту штучку такую, которая снимает, и попробую заснять вам целый день. Надо память освободить, у меня телефон еще глючит. Каждый раз его животные в зубах держит, он падает, у меня, я не знаю, ну, он подглючит у меня. Ту память единая тоже будет чуть позже раскошеливаться на новый телефон. Так, Марвай, скажи мне, откуда ты? Из России. Так, норм, некоторые великие дороже стоят. Велики. Велики? Ну да, велики дороже есть некоторые. Да, я смотрел велик, потом не стал. Мне надо проходимый, чтоб пер как танк и зимой, и летом возил. Нет, братшу не захожу, не общаюсь. Ну, через решетку могу его погладить, там, подразнить, а так нет. Братиш оказался, посмотрите историю, Наталья 500 рублей, спасибо, есть на ютубе. В парк волков прибыл новый волчонок, там якутский волчонок, ну что-то якутский волчонок, посмотрите, там я рассказываю очень подробно откуда, почему он пришел, зачем он пришел в парк волков. Так, Евгения Шпиллер, 25 долларов. Спасибо, Евгения, спасибо.
А, я хочу красивое фото ваших питомцев. Марвай. Ну, если вы хотите красивое фото животных, знаете, как можно сделать? Вы оплатите услугу фотографа, ну и по цене можно договориться, если вам все понравится, договориться о цене этой фотографии вообще. Сколько вы готовы вообще заплатить за это. Андрей, я вам... Здравствуйте, Юлия. Давно вас не слышно, не видно. Я вот думаю, все сделать, День волонтеров, не сделать. Просто как не сделаю День волонтера, два-три человека только. И поэтому, конечно, два-три человека маловато для работ. Так, я не помню, а куда вы ее дели? Куда вы ее дели? Говорю, куда я ее положил, надо вспомнить. Так, Андрей, спасибо за трицикл. Интересно, как вы на нем будете ездить, видео. Знаете что, я не хочу популяризировать эти, как их там, я созванивался с компанией, мы договорились, чтобы они мне по бартеру трицикл как-то или подешевле сделали. Они просто в загаз ушли и все. И мне это не понравилось, и я купил бушный трицикл, и, в общем... Ну ты закрой дверь и все. И мне не понравилось, как они... Ну, в общем, я поехал и купил бушный. Я не хочу популяризировать этот трицикл, чтобы его люди там покупали. Ну, пойдет нормальный трицикл. Конечно, переделки я бы сделал, но мне некогда этим заниматься, переделывать его. Популяризировать я его точно не буду, снимать его как где я что ездю. Только если на Ямал Хантер сейчас сезон начнется, я буду выкладывать видео с охоты, как с собаками ездим на охоту. И, в общем, уже была одна охота удачная с Алу и с этим, с Лисом, с Листаром. Хорошо себя показали, нормально потрепали, молодцы. А мерч уже есть, уже работаем. Татьяна Шеметова, уже и магниты, и... Ну, в общем, заходите в Телеграм, там все есть, вся информация, и магниты, и футболки. Сейчас новые футболки разрабатываются. Вот же наша футболка. У нас здесь даже написано сзади. Вот, смотрите. Black Canadian Wolf. Видите, бирка. Вот размер. Сейчас, подождите, покажу. Так. Вот, видите. Вот наш бренд, наши футболки. Спасибо, милая, любимая. Благодарю вас. Сейчас скажут, нифига ты там подписчиков, милая, любимая. Это ник такой. Вязок много планируете. Планируется тайга на вязку. Планируется фурия, ну, она с акелой. И, возможно, ария. И также планируется кабели, ети вести к сестре Акелы и вязать канадскую волчицу. Пока такие планы. И, возможно, дубль вязка, Вега и Синай. Возможно. Может, Вегу акулой покроем. Не знаю. Ну, надо с опытными собаками крыть. С молодежью еще. Ну, в принципе, себя акуленок показывает. Но надо, этого недостаточно для вязки. Поэтому, если до февраля себя покажет в наилучшей форме, можно и акулой покрыть. Дубль вязка у Веги. Ну, прежде чем ее крыть, конечно же, надо будет съездить в ветеринарку, полностью ее обследовать, сделать УЗИ. И можно ли или нельзя крыть, потому что у нее потомство очень крутое вышло. Именно от Веги. От Кубы тоже. Но Кубу я не хочу повторить, чтобы она выбросила своих детей. И, в общем, ну, опасно. Не хочу. Это столько средств потом. Надо по 300 тысяч тратить, чтобы их спасти. Работа, огород, собаки, занятость, как у вас. Работа, что вы сказали, работа. Лютел, донат, телеграм пришел. Сейчас посмотрю, Лютел, подождите, пожалуйста. Так, где наш телеграм? Лютел, да, 2 раза вы сбросили. Все пришло, спасибо вам огромное, Лютел. Вот они, донаты пришли здесь. Вот, Лютел, 2600. 2 раза, дважды. Спасибо огромное. Так. Так, ну что, ребят, сейчас видео.
Так, что тут происходит? Ладно. Марвай, я напишу вам, буду ждать ваш... А, да, напишите мне в WhatsApp, пожалуйста. Когда влежу? Ну, я уже хожу в некоторые угодья. Почему, Мария, вы зачем удаляете сообщения? Я не люблю такие вещи, если честно. Пишите, потом удаляете. Что это такое вообще? Вы или спрашиваете, или не спрашиваете. Тогда не буду отвечать. Так. Андрей говорил, что тайга в этом году отдохнет. Тайгу уже, я сказал, одну вязку пропустим. Я это имел в виду в феврале, возможно, в январе или там в декабре она потечет заново. Янина Алтухова. Она, скорее всего, потечет, и по-любому ее будем вязать братишом. Вот, братишом или полярный волк, если на горизонте появится, то полярным волком. Сейчас план стоит братишом. Будем за 2 месяца, примерно, до течки знакомить, запускать братишу. Так, на Сбер 150 рублей, Людмила Федоровна, спасибо. Лилия 250 рублей, спасибо огромное. Так. Тамара Фест. Ну, кому как, мне этот вырез нравится. Мне нравятся такие вырезы, и вообще мне футболка очень нравится. Я люблю такой стиль одежды. Андрей Килов хоть раз пытался тебя убить? Естественно, постоянно. Вспомнил, ищите где ошейники. Все, поищу там. Держатель для телефона. Да, Вега супер мама, она без всяких там подогревов, без всего там, хоть ей ставили, она в принципе готова рожать, и она себя очень хорошо чувствует. Тайгу мы сейчас, она течет, тайга у нас, мы пропускаем эту вязку, и следующая течка, она обязательно повяжется. Сейчас она отдыхает от этой течки, от родов, и вполне спокойно она может рожать. Даем год перерыв. Год прошел, пройдет вот в ноябре-декабре и спокойно может вязаться дальше. Насчет Веги посмотрим по ее состоянию, но она в идеальном сейчас состоянии, она готова также быть мамочкой и все на свете, поэтому посмотрим, она потечет туда дальше, наверное, туда может январь, декабрь, может сдвинется у нее течка, я надеюсь на это. Все-таки когда к весне малыши, это попроще, чем лютой зимой. Лютой зимой ты переживаешь очень сильно, там подогревы придумываешь и тому подобное. Вот, поэтому посмотрим. Или Синай, очень красивые щенки получились, или акула. Посмотрим. Йети не будем, йети сильно огромные, и там йети у нас для других сейчас планов, и скорее всего йети будут, ну посмотрим, не знаю, не буду раскрывать карты, посмотрим. Евгения Шиплер. Вы куда прислали денежку, Евгения? Спасибо вам большое. Евгения, куда вы прислали? Операцию не назначили. Операцию будут назначать, когда будет ему 8 месяцев. Спасибо вам, Евгения, большое. 23 500 рублей, спасибо. Вега из своих кормил Кубиных, и всех вальфундов она кормила. Ну, не кормила, а приняла. Поэтому Вега, она такая мамочка очень серьезная. Ее щенки вообще очень сильно были востребованы, просто востребованы. И очень много после вот этой вязки, мне когда приходили люди, даже вот за вальфундами хотели Монечку забрать, я сказал нет. Приходили, которые Валендов покупать, вот тоже Юра наш, он очень сильно Монечку хотел забрать. Я говорю, не, Моника не продается. Вот, Монику звонили еще с Тюмени, 200 тысяч предлагали, я ее не продал, отказался. Звонили, ну, с Перми ее сестру отдали, я тоже не хотел, кстати, сестру отдавать, но отдали. С Турции писали, хотели Монечку забрать тоже за, там, ну, хорошие средства, ну, 2000 евро. С Европы тоже хотели, я не помню, какая страна, тоже хотели заводить, Италия или Испания, вот я всегда путаю, когда пишут, Испания, по-моему. Ну, в общем, Монечку много кто хотел выкупить, и
В общем, я когда уже определился точно, я решил, что я себе ее оставлю. Вот, поэтому Монечка такая миниатюрная, маленькая, ну, хорошо, отлично, и ничего страшного, что она маленькая. У нас будет две линии, одна средняя, другая будет крупнокалиберных валендов. Какие витамины в рационе у волков и валендов? Ну, обычные мультивитамины, ну как обычно, я не знаю, я не буду рекламировать, сейчас корм обязательно, сухое добавление собакам и валендам, также рыба, также мясо, говядина, свинину тоже даю, курица, ножки, всякие потроха, рубец. Ну, сейчас вот лето было, овощи, фрукты очень много давалось. 110 на донаты, $110, ничего себе вы. Так, а когда вы присылали, Евгения, надо будет посмотреть. Португалия пишет. Извините за шрифт, мама года. Ну да, мама года, согласен, Вега. Вега молодец. Поэтому, ну я сказал уже, а все остальные это бронь заранее, если кто-то там от Кубы хочет прям забрать, если у кого-то есть желание, вдруг она откажется выкармливать потом. Давайте подумаем, вот кто хочет там, хотел бы, вот сейчас они вместе сидят, я просто не знаю, даст она Умке, не даст она, будет она от него потомство носить, не будет, но это надо все дело такое, как бы, ну, все зависит потом, чтобы щенки не задерживались и не оставались здесь, тем более от тех родителей, которые я, например, не хочу вязать. Будет 4 человек, там по 30% все сбросили заранее, все, вяжем, все, и уже закреплен каждый щенок за человеком. Не будет, а также так-то легко набрать этих 4, просто нужно набрать нужных людей, понимаете мне, а не тех, кому вот захотел и все. Таких очень много желающих. А вот кому нужно, таких вот, чтобы я хотел отдать, этого мало. У нас не даст соврать любой человек, который приходил за щенком сюда, вот любой человек. Я сам выбирал щенков в 90% случаев. 90% случаев я сам говорю, вот этот вот вам подойдет, вот эти нет, даже не думайте. Или вот этот вам подойдет, или вот этот вам подойдет. Вот все, которые щенки у нас. Вот даже когда у нас мамбочку забрали, я общался с Анастасией, они предложили мне больше средств, чтобы я ее продал, потому что я не хотел их продавать. И мы с ней договорились, и я, пообщавшись с ней, вот Моника и Мамба, я сказал, вам лучше Мамба подойдет. Это 100%. Вот. Ну, я выбираю хозяевов, а не они выбирают щенков. Поэтому это должна большая редкость быть, чтобы я увидел, что человек прям полностью просвещен, чтобы он вот так котлету бросил, сказал, вот мне вот этого, я сказал, нет, он еще бросил, мне вот этого, я сказал, нет, он еще бросил. Тогда мы уже договорились. А вот так вот прийти, выбрать и забрать, ну, такое очень редко. Очень редко. И сейчас вот все, которые щенки, скорее всего, будут рожаться, ну, минимум будут на продаже, в основном будут раздаваться егерям, раздаваться своим людям, которых я знаю, которые будут вести дальше также работу селекционную. Вот, поэтому щенков будет, скорее всего, минимум на продаже. Мне бы подошел Балта. Да, Балта бы подошел, Юлия. Он, кстати, вообще такой прям нежный вообще. Он прям, ну, кайфовый волчок. Я их пересадил, сейчас всех рассадил. А то, блин, акула обижает очень сильно. Прям рвет их и это рвет. Как их там, и Алу рвет их, они прям гасят их. Как там шестипалый? Нормально шестипалый там. Так, ребят, ну давайте 5 минут и заканчиваем. Что-то стрим сегодня у нас задержался. Еще надо идти проверять, все закрывать, смотреть, как там, не поубивали они друг друга там. Я их попересаживал сегодня. Я бы хотела Умку, но нет условий. Ну вот Умка с Кубой, если будут люди,
у нас на примете, то можно будет вязку такую сделать Умка и Куба. На самом деле будут, ну, такие средние щенки по размерам, но будут очень ловкие, сильные, потому что у одного F3 на F1 вязка была, ну, много волчьего, что у Умки там больше, чем F1 на F2, там 30% волчьей крови. Ну, интересная вязка будет. Щенки должны быть там красивые, экстерьерные, шикарные. Пушистость такую не должен дать. Эта пушистость, она передается только, может выстрелить через поколение, там, если какой-то ген у той собаки будет или имбридинг на Умку, а вообще не должен. Вот вязал уже брат, там Умкин, и ни один пушистый не был. Я знаю таких случаев, когда вот таких пушистых вяжут. Это просто выплюнулся ген такой, и, в общем, не должны быть такие пушистые. Но документов, как Валент, я на них, естественно, не смогу дать. Буду дать, как на гибридов. Напоследок, марафон, давайте, я уже заплетаюсь. Балта, сама нежность. Да, Балта. Слушайте, ну Оскар такой сейчас стал. Оскар очень красивый. Я даже с Арией сегодня перепутал их немного. Они уже почти размером как Ария. Ну, крупные щенки, кобели то что. Ну-ка, такой бандит. Здравствуйте, а как живут выпускники Аляска и Гималай? Аляска у моего папы живет. Сейчас сезон охоты начался уже, я надеюсь, он в лесу с ней постоянно. И Гималай, вот я связывался позавчера буквально с хозяином, просил фотографию, видео, но пока жду. Наоборот, хорошо, что пушистый. Да, не все пушистые, но в селекции не должно быть такой пушистости у нас. Поэтому это считается бракованная такая шерсть. Будете Соболю, Бэтмену самочку искать? Не, пока нет, только если по спасению дикая какая-то будет, можно будет что-то придумать, а так нет. Красивый мужчина, Андрей. Ты собираешься идти отдыхать? Да. Собираюсь. Не отдыхать, работать идти. Не работать, а трудиться. Я могу только трудиться. Работать я уже свое отработал. Тренером. Хадижа, 100 рублей. Спасибо огромное, Хадижа. Когда будет строительство для соболей? Пожалуйста, подождите. Я не успеваю. Когда будет чек у меня в телефоне, тогда будет строительство. Пока что нам в первую очередь надо закрыть забор. Сейчас закрыть забор тоже узнавал, там закрутить надо 35 тысяч просто, чтобы закрутили листы. Я думал сам их крутить, но одному их просто неудобно крутить. Поэтому надо вот 35 тысяч, чтобы они закрутили их. В общем, дальше у нас задача стоит закончить дороги все. Но я там сейчас в тракторе работаю. Делаю там в вольере тоже там порядки навожу, там в вольере порядки. Дальше у нас 2 выгрузочных больших зоны. Евгения Шпиллер. Спасибо, Евгения, огромное. Это вы $110, да, до этого присылали? Что за волк этот лев? За волк этот лев. Что за лев этот волк? Молодец, трудяга. Что за тигриный лев этот волк? Ну вы шо, пацаны, что началось? Так, подписываемся на Яндекс.Зен. Да, дорогие друзья, сделайте, пожалуйста, подписочку на Яндекс.Зен. Сейчас закреплю сообщение. А сколько надо будет на операцию глазиков? С госпиталем дикой природы будет примерно 400 тысяч операция стоит. Но если к нам приедет отдельно анестезиологи с Москвы, с госпиталя, которые здесь, чтобы усыпили его, повезли в клинику, им нужно 100 тысяч, они попросили. И в клинике операция будет примерно 150-170 тысяч стоить. Вот, итого 270 тысяч на все про все. Ну, плюс не считая анализов, ну, примерно 300. Но это дешевле, чем 400. Поэтому примерно 300 тысяч будет примерно. Если самим это все делать без госпиталя, то 300. Если с госпиталем, чтобы они все на месте здесь делали, это будет стоить 400 тысяч. Ну, мне примерную сумму сказали, я с ними связывался.
Аляску бы тоже посмотреть, было как-то короткое видео на мамины танцы, она из всех танцует. Аляска, Аляска. Какие вы все внимательные, Аляска. Я попрошу папу заснять видео, где он будет в лесу с ней. Ну, папа сказал тоже, что она здоровая, всех лупит, всех строит, очень серьезная дама. Да, я на самом деле насчет сбора, я скорее всего сделаю отдельный счет, дорогие друзья, отдельную карту по этому поводу. И вообще там будет сбор чисто на лечение животных. Отдельный счет, отдельный сбор. Но мы так подумали, у меня есть БКС банк, он неудобный будет людям скидывать туда средства. Для всех удобно это Сбер, я так понимаю. Поэтому нужно отдельную карту мне Сбер сделать. Потому что одна у меня Сбер на ИП, другая у меня личная Сбер, куда вы мне все сбрасываете деньги. Это тоже не есть хорошо для безопасности кое-какой. И вот отдельно, я так считаю, надо Сбер сделать на... В принципе, есть счет. Есть счет отдельный. Можно счет, но удобнее же по карте, по номеру, я правильно понимаю, чем счет какой-то давать. Можно и счет, у меня есть свободные счета. Но я думаю, целесообразнее, наверное, карту сделать отдельную именно на сбор лечения животных и вот туда все сбрасывать. Тинькофф у меня есть, но там, понимаете, путаница происходит, понимаете, там тоже у меня личные есть средства, куда мне личные средства присылают. И Тинькофф, я буду опять путаться, вот это сидеть там, считать, я уже устал вот постоянно вот сейчас высчитывать на Сбербанке, если честно, очень много подсчетов, потому что вот эти 50, 100, 50, 100 рублей, там 200, 300, 500, 100, 50, 10, там и вот это, и подсчетов очень много. Андрей, что шестерка у тебя на ходу? Да, мне на ходу она, но надо подделать ее. Мне один человек в Москве за бартер обещал ее сделать, но отмалчивается. Вот Сансара меня с ним познакомил, он что-то молчит, на связь пока не выходит, пока не отвечает ничего. Жду его сообщения. Да, видите, по номеру удобнее всем. А какая разница, Сбер, Тинькофф, дружище, у нас же там комиссии нету, когда маленькую сумму. Лучше карту, вот видите, лучше карту всем, Сбер, видите. Вот, из Казахстана на Сбер не приходит. Алия Ахметова, здравствуйте. А на что приходят, на какие карты? Для этого можно, я не знаю, что можно придумать. Вы скажите, вы в Россию как пересылаете деньги? Может, родственники есть в России, может, как-то какие-то, кто с Казахстана, например, да, или кто с других стран, как вы на карты пересылаете деньги в Россию? Так на Тинькоффе можно сбор открыть, и все, там ссылка формируется, ее кидать. Катя, Воля, скажите мне, пожалуйста, напишите в WhatsApp, как это делается. Буду очень благодарен. На счет приходит, человеку надо целый счет, правильно я понимаю? По номеру не сделает. В Казахстане Сбер пишет. Я по Donation буду писать. Кстати, в Телеграме тоже очень легко, я думаю, отсылать народу, потому что нам с Америки даже вот сегодня, да, по-моему, Вика прислали 5000 рублей вот на наш Телеграм-канал, подписывайте Волан ЗСЛ. И, в общем, сейчас давайте вот туда переходите. Там очень, кстати, удобно. Можно сбросить донат с любой точки мира. И этот донат потом приходит на Тинькофф. Но если отдельный счет делать, мы подумаем. Этот вопрос решим. Кто-то вот так подскажет. Вот Катя написала. Напишите, да, мне в личку. И, в общем, как-то этот вопрос, я думаю, надо решать. Животных надо ли мыть? Перед выставкой желательно помыть за день, за два. Смотря в каком состоянии животное. Если он в грязи, то что осень здесь и грязь без песка, то да, лучше помыть. А если, тут снег, они как бы чистые. Андрей, ты нашел работников в парк постоянно? Нет, не нашел. Не нашел.
Да, кстати, вот спрашивают там вот, зачем тебе там подписчики ж помогают. У меня же есть э, оплата там за землю, которую я сейчас плачу. Да, надо было 70 тысяч в месяц, сейчас попросил на 37. Из-за этой всей ситуации мы 37 договорились с Владимиром. Я 37 тысяч в месяц плачу человеку за землю. Еще платить 3 года. Также, если работник будет, тоже нужны же средства, правильно, которые нужно будет платить. Поэтому, ну, мне по-любому надо вот структуры свои налаживать, чтобы у меня были личные средства, чтобы я мог спокойно и нормально функционировать. Ну, что до 20к добьем. Я думаю, это со Сбером, наверное, добили до 20к, но за волками Андрей, я из РК посылаю по номеру телефона удачи. Валя Елькина, спасибо. А что такое РК? Привет, Юшкаралы, удачи тебе во всем, тезка. Пси, пщак, спасибо. Спасибо, тезка, и тебе удачи. Тинькофф же неадекватный процент берет за переводы из игры. Да, но если вы переводите мне на Телеграм, а с Телеграма уже переводится, ну там минимальная комиссия на Тинькофф. Вот, и Тинькофф уже спокойно я ввожу. Это если вы с Америки чисто на Тинькофф будете переводить, то да, там сумасшедшая комиссия по Свифту. А если вы в Телеграм кидаете, а в Телеграм уже сам там распределяет и кидает мне эти средства в этом. Хадижа, спасибо за 100 рублей. И мне уже переводят на Тинькофф. Мне как-то писали, я тебе на PayPal отослал там $100, я тебе на то еду. Как они мне отослали, PayPal вообще не работает. Я захожу в PayPal, там просто, ну, вон, запрет, ничего там нельзя сделать. Так, ну что, у нас уже, как сказать, эфир подходит к концу. 1:41, это рекордный, наверное, за последнее время стрим. Обычно мы часик ведем, но в общем, спасибо вам всем огромное за поддержку, за донаты, за то, что поддерживаете, верите, любите животных, помогаете животным. Спасибо всем огромное за спонсорскую помощь. Всех жду в Телеграме, на обычном нашем Телеграм-канале, все ссылки здесь в описании. Также всех жду на Luxury Wolf, на спонсорскую подписку. Также у нас есть Яндекс.Дзен, что один Black Canadian Wolf, там уже дали нам верификацию, галочку, что канал официальный. И также поддержите, жена ведет Arctic Park канал на Яндекс.Дзене. Надо добить хотя бы до 1000 подписчиков. Прошу не полениться, пройти или найти просто в Яндекс.Дзен, написать Arctic Park, и вы спокойно найдете, там он единственный канал. Подписывайтесь, ставьте лайки, поддерживайте. И я уже сказал, что Arctic Park YouTube канал, скорее всего, перейдет полностью на Яндекс.Дзен. Может быть, там раз в месяц или раз в 2 недели будет выходить на YouTube какой-нибудь ролик такой мельком, чтобы канал не пропал. Пока эта вся ситуация, может там это годами пройдет, не наладится. Уже полгода прошло, ничего не налаживается. Это уже большой срок, поэтому надо думать о будущем, надо думать, как все специализировать, монетизировать и тому подобное. Все, спасибо всем огромное. Всем